Были развешены листовки, что все ревереи должны собраться в одном месте. Не думали, что на расстрел. Думали, что в Палестину будут отправлять. Мама пошла с бабушкой и меня взяла с собой. И так что я думал, что я ничего не пережил с собой. С кастетами, с цепями, со всеми избивали, как только могли, и палками, и вот народ проходящий туда. Они раздевали уже их полностью до гола, снимали все. Могли расстрелять, но Бог сохранил меня.